Я считаю, что нам здесь не хватает конструкторских бюро. Очень не хватает конструкторских бюро. Конструкторские бюро, которые могут себе позволить делать разработки как в механике, так и в электронике. То, что делают ребята, они сейчас со школы это делают, они готовят таких ребят. И да, действительно, нам не нужны дуэры, нам нужны ребята, которые будут задавать вопросы и сами же на них отвечать. То, что мы делаем сейчас в Space Lab, фактически мы SpaceTech компания, которая является конструкторским бюро. Мы можем решать любые задачи как по механике, так и по электронике. В том числе радиоэлектроника – это наша специализация. Сейчас я об этом расскажу подробнее, но что бы я хотел сказать. И вот в том числе и вам, ребята, мы сейчас вот как SpaceTech компания, мы заколлабились с компанией Altair, вы знаете, это поставщики крупного программного обеспечения мирового, Airbus, Boeing и так далее. Так вот, они хотят выйти на наш рынок, работая с университетами, поставляя им программное обеспечение за бросовые деньги, но им нужны ребята-хардварщики, которые это программное обеспечение будут использовать в своих проектах. Поэтому я вас приглашаю сотрудничать вместе с нами. Мы с удовольствием вам законнектить с Altair и будем вместе. Что мы делаем сейчас с Altair, например? Мы разработчики отечественных индустриальных 3D-принтеров. Так вот, мы говорим, давайте мы поставим колледжам, университетам наши 3D-принтера, но при этом будем использовать ваше программное обеспечение Altair для работы с программным обеспечением, ну, CAD, Computer-Aided Design и так далее, подобные. Там еще много есть вещей, там и по AI есть аналитика, и по проектированию плат, и по моделированию электрических сигналов, куча разных софтов инженерных, которые могут найти применение. ФЭКа в том числе, это радиочастотный анализ. В общем, вот это все, в принципе, можно использовать, но нам нужно объединиться здесь, в стране, то есть не делать отдельно каждый из этих проектов, а конкретно понять, у каждого из нас какие компетенции, и вокруг этого выстроить нашу инфраструктуру. Кластер внутри Казахстана. Научно-производственный инженерный кластер нужен. Вот я об этом что хотел вам сказать. И вот дальше про Авид. Следующий наш проект, чем мы занимаемся на самом деле. Мы разработали спутниковый терминал для задач передачи стратегических данных страны. Так он выглядит. Вообще, кто я такой? Я космический инженер, я в отрасли уже с 2010 года, прошел стажировку в Airbus Defence and Space, Astrium Space School, в Sari Satellite Technologies Limited мы работали больше 5 лет над спутником Казахстисат совместно больше 5, ну да, где-то так, в районе 5 лет. Сейчас этот спутник прекрасно работает, большую часть работы на самом деле казахи взяли на себя, потому что мы взяли на себя и проектирование, и испытание аппарата, англичане только поставили комплектующие на самом деле. То есть основные задачи по тому, чтобы аппарат выживал, это была вот казахская часть команды. И вот он уже работает больше 5 лет на орбите, то есть он дизайн lifetime превысил уже в 5 раз. Ну и продолжает работать, я надеюсь, до 7-10 лет доживет. И при этом это первый проект высокотехнологический, с которого Казахстан получает деньги от самого Airbus. То есть это мы получаем деньги за использование, за получение данных с этого спутника Airbus Defence Space. Вот. Сейчас я вот в 2022 году создал свой стартап, называется он Space Lab. Мы вот буквально с 2022 года очень крутые у нас достижения, мы прошли кучу акселераций. В программе Plug and Play, международный акселератор, мы заняли там, Breakthrough of the Program в 2022 году. В Дрейпере, это вот от Астана Хаба мы поехали, в топ-10 стартапов были. Последняя новость, мы в топ-5 компаний стартапов Пало-Альто в 2024 году и в топ-15 космических стартапов Калифорнии. Что мы вообще, какую задачу мы решаем? Да? Мы решаем задачу передачи данных с тех точек страны, ну или для компаний, да, которые имеют большие протяженные территории, но у них нет возможности другой, кроме как передать данные, кроме как спутниковая передача данных. И мы затачиваемся на интернете вещей. Мы называем эту концепцию и продвигаем ее активно в мир, называя ее интернет очень важных вещей. Почему? Потому что интернет вещей бывают разные. То есть это бывают данные из холодильника, которые никому не нужны. А бывают данные, которые вот стоит оборудование в поле. Вот, допустим, недавно была проблема наводнений, да, в стране. А в чем проблема наводнений в стране? Нет данных.
Никто не знал, что происходит там, на местах. Никто не знал. Никто не знал, каков объем воды в водохранилищах России. Никто не знал. А каков объем воды в водохранилищах Казахстана. Никто этой информацией не владеет. А открыты ли шлюзы в водохранилищах? Этой тоже информацией никто не владеет. Пока человек туда пешком, ногами не пойдет и не посмотрим. Но так же не должно быть. Более того, работая над этим проектом сейчас, интернет очень важных вещей, мы сейчас понимаем, любой хозяйствующий субъект в стране, это касается Казахстана, Узбекистана, России, да неважно, если он более 10 лет сидит на месте, он врет. Все данные по статистике, которые он предоставляет, это вранье все. Причем ошибка вплоть до, может быть, до 50% доходить. Вы представляете, какой это ужасный удар по экономике? Это более того, это огромная подстава для страны в будущем, потому что узбеки, например, знают, сколько нам воды дают, а казахи не знают, сколько мы получили воды. Киргизы знают, сколько нам отдали газа, а казахи знают, сколько они газа получили? Не знаю. В этом вопрос. Вы знаете, что эти все моменты, это подводные камни, подводные мины, которые в дальнейшем родят конфликты на территории нашей Средней Азии. Эти вещи нужно сейчас, прямо сейчас решать. И эти вещи нужно решать именно пониманием данных. Только интернет вещей нам поможет эти вещи решить. Поэтому мы сосредоточились над этим проектом. То есть более 60% инфраструктуры мы вообще ничего о ней не знаем. 43% железных дорог Казахстана покрыты хоть какой-то связью. Все остальное, 57%, мы ни черта не знаем, что происходит с нашими товарами. Более того, не знают поставщики, которые отправляют из Западного Китая в Западную Европу. А что происходит с этими товарами сейчас? Никто не знает об этом. Это большая проблема, над которой мы должны сосредоточиться, ребята. Это важная часть. Ну как это выглядит? То есть у нас есть спутниковый терминал, который одновременно является и LoRaWAN роутером, и Wi-Fi роутером, и Ethernet, и Bluetooth. То есть это различные виды сенсоры мы можем подключить к этому терминалу. Но одновременно мы можем отключить спутниковую часть и оставить только LoRa, предположим. При этом мы распространить сеть можем до сотни, до 200 километров, при условии, что у нас есть открытая местность или там штанги, на которых стоят наши антенны. Но в целом мы хотели бы распространить наш сервис не просто по аулам, это не та задача. Нам нужен сервис, сейчас мы сосредоточены на задаче, допустим, сейсмологии. Очень большая задача у нас сейчас стоит то есть мы называем наш продукт как аватар. Аватар фактически, то есть это земля, огонь, вода и воздух. То есть сейчас мы сосредоточились на земле. Землетрясение — наша большая проблема, о которой на самом деле сейчас мало кто хочет говорить, но всех она коснулась в последнее время. Правда же? Все почувствовали толчки здесь последние. И все поняли, что наша система раннего оповещения, она ни хрена не работает. Правда же? Так вот, мы сейчас над этой задачей работаем. Мы предоставляем связь с сейсмологом и пытаемся решить задачу системы раннего оповещения. Очень хотим партнеров. Любых партнеров, которые готовы, которым не все равно на самом деле эта задача. Потому что сейчас, пока на этом поле сражается там Национальный центр сейсмологии, допустим, Space Lab. Сейчас подключили американскую компанию Kinemetrix, это из Силиконовой долины, крупнейший поставщик сейсмологического оборудования. Недавно заключили меморандум с ними как раз. Мы готовы эту задачу решить, но нам нужны ресурсы. Нам нужны ресурсы не только финансовые, но и технологические. Нам нужны партнеры, которые нам могут помогать в этой задаче. Потому что только вместе, сообща, мы можем решить эту задачу. Мы действительно можем дать оповещение за 30 секунд, как в Силиконовой долине. Мы над этим работаем, нам нужна помощь. За 30 секунд сейчас, но в течение, я думаю, в течение пару лет, а может быть даже года, при условии необходимый ресурс, мы можем дать Алматы часы. Потому что у японцев уже есть это решение. Они уже работают над этим, то есть они уже внедряют это. Так вот, мы можем это тоже сделать, но это нужно объединиться. Что мы делаем, то есть помогаем эффективно использовать ресурсы, sustainable development, take care of environment и т.п. и т.д. Первая земля, затем огонь в лесах нужно. То есть IoT помогает очень сильно, то есть находить предвестники. В том-то и дело, что мы работаем над предвестниками. Если видеокамеры, которые сейчас используют для обнаружения пожаров в лесах, это уже по факту они говорят, что пожар случился, и вы видите дым от него. Нет. IoT позволит вам определить предвестник. То есть если мы заранее знаем, раскидываем сетку, допустим, датчиков углекислого газа по лесу, предположим, да, или еще датчики, допустим, микрофоны, которые по лесу стоят, тогда мы сможем отслеживать
перемещения людей. Год назад мы участвовали в хакатоне НАСА и поняли, что 95% пожаров вызваны людьми. 95% пожаров, представляете? Это даже не солнце, это даже не молнии, это всего лишь 5%. 95% нам нужно следить за людьми в лесах. Вот что важно. Если мы будем знать их перемещение, и мы знаем, что сейчас критическая опасность, что-то здесь происходит не то, а это микрофоны нам могут сказать, то тогда мы можем определить, сказать, ребята, ну-ка езжайте туда срочно, или отправляйте дрона. Кстати, дрон это очень дорого для лесов. Камеры самое интересное, и IoT это самое надежное решение, между прочим. Ну, там Samsung это спутниковый интернет вещей, куда мы могли бы двигаться, неинтересно. Мы недавно заключили контракт с Tengis Chevroil, да, Chevron ExxonMobil, да. Это ребята, мы им разрабатываем датчик на вентиле, то есть это поворотный, то есть насколько вентиль сейчас повернут на трубах. Ну, простой датчик, в принципе, и там по лоре общается, ничего сложного. Но его нужно довести, чтобы довести до индустрии, вот ребята рассказывали, как это сделать, да, когда R&D идет. А было бы неплохо дать еще помимо того, то есть уже студентам, если не школьникам, то студентам, как довести прибор до индустрии. Это целая другая задача, то есть я сам инженер-конструктор. Для меня, допустим, довести прибор для того, чтобы он работал, это уже большая задача. Но довести его до индустрии, сколько это трудов. Вот ребята по STKZ начали говорить. STKZ, чтобы получить, это вот целый сертификат, у которого есть требования, что должно быть на производстве для того, чтобы это произошло. А есть еще другой сертификат, индустриальный сертификат. Он еще больше требований предоставляет к заявителю для того, чтобы получить. То есть вы сделали прибор, но для того, чтобы выпустить его на рынок, это еще делов надо, ну, как минимум год работы. Так вот сейчас мы над этим работаем. Если кому-то интересно, тоже могу поделиться. Много-много вещей, подводных камней именно по индустриальному доведению образца. То есть то, что мы сейчас делаем в рамках конструкторских бюро, ну, максимум это Technology Readiness Level up to 6-7 максимум. А для того, чтобы довести до 6, до 7, то есть это вот прототип, рабочий прототип, не больше. А для того, чтобы довести до индустрии, это испытание, это лицензирование, сертификация, это проведение пилотных тестов на территории заказчика, куча всего, которое нужно сделать, а еще производство. Само производство должно быть на своей территории. Да, ну что мы сделали за это время? Так, мы получили инвестиции, сделали MVP, потом законтрактовались, потом получили еще грант, на деньги гранта сейчас доводим как раз наш терминал до ума. Сейчас вот пилотные тесты проводим с Транстелекомом, запускаем там на территории Транстелекома хаб, нам дают еще запустить возможность хаб на территории Республиканского центра космической связи здесь, под Алматой в Коктереке. Мы прошли в кучу дальнейших там акселерационных программ. Сейчас Мухаммед бин Рашид Investment Fund в Дубаях, вот дай бог на роуд-шоу поедем в ноябре. Также сделали там, договорились о пилоте в Эфиопии. То есть вообще наш рынок это ребята из развивающихся стран, мы хотели бы их объединить. То есть проблема в чем? Сейчас Starlink, OneWeb, они все это что делают? Они используют свои спутники, свои терминалы и говорят, «Хей, прокидывайте через нас данные и все, ну как бы, и платите нам за это деньги». Но проблема здесь в чем? Стратегические данные, да? Мы не можем передавать данные через чужие терминалы, через чужие спутники, данные, от которых зависит будущее нашей страны. Ресурсы, знания о ресурсах должны оставаться только внутри страны. Это очень важно, я поэтому здесь на Казахстане выступаю. Нам нужны ребята, которые нам подскажут, а как мы будем сохранять эти данные внутри страны, чтобы они не утекли. Последние, кстати, новости были, я думаю, кстати, Багдата Мусина именно поэтому и сняли, потому что была огромная утечка наших сотовых данных китайским операторам. Вы знаете об этом, да? Билайн, Картел, Астел, все они, Кисел, все они какое-то время сливали данные китайским спецслужбам. Причем это Царка подтвердил своей аналитикой. Так вот, этого нельзя позволять в дальнейшем. Есть стратегические данные о воде, о газе, о земле, которые должны оставаться только здесь, и только о них мы должны знать. Понимаете? Вот, над этим мы сейчас работаем. Ну и развивающие страны, у них же та же самая проблема. Они хотели бы свои данные тоже сами анализировать и оставить. Вот наше в чем отличие. То есть мы говорим, мы приходим с нашей технологией в другую страну и говорим, «Хей, мы можем лицензировать. Без проблем можете производить у себя. Полностью контролируйте весь процесс». Полностью. Ваш спутник, потому что мы используем геостационарные аппараты,
Ну, то есть у каждой страны, уважающей страны, они есть. Используйте свои спутники, используйте свои терминалы, передавайте данные, сохраняйте у себя, анализируйте себя. Если нужна помощь, мы поможем вам. Ну, вот так мы работаем. И, надеюсь, также будем работать с Узбекистаном, также будем работать, ну, и с другими странами, там, Южноазиатского, Пасифик региона и там Южной Америки. С кем мы сейчас работаем? Oil and Gas Industry, я сказал, Chevroil, Motorways, Railways. Сейчас мы делаем резервную связь на участке дороги от Кокшетау до Астаны. Там у них радиостанции стоят. Кстати, вот, между прочим, радиостанции раньше поставлялись с России на железную дорогу. Между прочим, казахстанская железная дорога, управление ее зависит от российской стороны во многом. А это стратегическая отрасль, ребята. Это стратегическая отрасль. Мы не должны вообще ни от кого зависеть. Наши перемещения должны быть здесь, внутри, мы должны контролировать их сами. Так вот, сейчас вот локализовали ребята, другие наши партнеры, Борис ЕНТ, локализовали радиосвязь здесь, в Казахстане, и поставляют свои радиостанции сюда. Мы же, в свою очередь, резервную спутниковую связь на них даем. Почему? Потому что радиосвязь зависит в том числе от канала по земле, оптиковолоконного канала. Но оптиковолоконный канал, как показывает статистика, часто его разрушает, несколько раз в год, если честно. То есть, такая вот статистика. То есть, представляете, несколько раз в год по несколько часов простое для стратегической отрасли. Насколько это важно? Это очень важно. Нельзя простаивать. Все, что угодно может случиться, а единственный способ перемещения может быть железная дорога. Agricultural Industry. Ну, сейчас вот есть проект по передаче данных по количеству скота, которые прошли через ворота. Там нужно отслеживать, когда они выходят, заходят. Ну, вот эрфиды стоят у них, эрфид метки, и вот надо передавать, сколько там прошло. Вот мы этим занимаемся сейчас. Один из вариантов. Ну, также на метеостанции есть такой вариант поставить. Сейчас вот метеостанции, которые используют Олжа-Агро, например, они все американского производства на GSM работают. Но это значит, только вокруг сел, да, это возможно. То есть, если дальше куда-то идти, то... Вот. Майнинг индустрии, радио. То есть, часто ребята выезжают куда-то на добычу, и нужна связь. Связь, которую предоставляет Турая, дорого. Вот у нас дешевле будет. Ну, как-то так. Экология. Посмотрим. Пока непонятно. С экологией еще не ясно, но вот с Prevention Natural Disasters, вот я, как говорил, с ННЦ сейсмологией начали работать, с научным центром сейсмологии, активно, уже несколько лет работаем. Вот, и вот надеемся, что вот в ближайшее время будут пилоты, в том числе по отслеживанию моренных озер, вот, с Министерством чрезвычайных ситуаций. Вот, ну, то есть хотели бы это в горах, в лесах, там, в полях развернуть свою сеть и сделать глобальную IoT-блокчейн-сеть. Причем блокчейн. Вот этот краеугольный камень, да, почему я хотел бы именно на блокчейне остановиться, потому что тогда мы будем знать, что никто не врет. Вот, самое основное, да. То есть нам нужна перепроверяемая сеть, которую сложно будет хакнуть. То есть, да, сейчас я дам возможность задать вопрос. Сейчас, минутку. И, то есть, да, вот хотелось бы развернуть такую блокчейн-сеть, где каждый бы из терминалов был бы нашей нодой. А в дальнейшем, сейчас вот активно пиарю этот вопрос с нашим Министерством цифрового развития и аэрокосмической промышленности, чтобы мы запустили, и действительно у нас есть все ресурсы у Казахстана, чтобы запустить свою спутниковую группировку открытого типа, чтобы любая страна могла там зайти технологическим ресурсом, спутниками или там финансовыми, закупиться и отправить свою ноду, да, в космос, и для этого, чтобы передача данных была непосредственно. Вот. Ну, сейчас поговорим. Кто мы такие? Я космический инженер, Саша, мы все выходцы из компании «Галам». Я руководил конструкторским бюро космической техники. Саша один из лучших радиоинженеров вообще, я считаю, которых я встречал когда-либо. Артем Слесаренко, он амбассадор Астана Хаба, одновременно он является крупным производственником в Караганде, поставляет металлоконструкции для солнечных электростанций, активно нас прокачивает по этому направлению. Он же выходит из школы Сколково космической. Даурен Албакиров работал в Амазоне активно. Все мы объединены, Диана Ажикова работала 15 лет в Шевроне, тоже все мы объединены одним общим стремлением, мы хотим сделать казахский космос, чтобы перезапустить казахский космос по новой, чтобы он работал. И у нас все есть шансы для этого, потому что у нас, если вот честно, ребята, у нас топ-10 космической инфраструктуры по всему миру. Топ-10, включая Байконур, сборочно-испытательный комплекс, который стоит в Астане.
конструкторское бюро космической техники, необходимые производства по электронике. Да, у нас не хватает компонентов, но пока этот вопрос, пока будем закрывать закупом за рубежа, но хотелось бы здесь развернуть вот эту базу чиповую. Если мы здесь ее откроем в Средней Азии, это будет топ. Это будет топ, потому что, мне кажется, будет запрос большой. Пока, ну, то есть никто об этом не думает, но пора бы задуматься. В принципе, все, что я хотел сказать. Да, спасибо за внимание. Готов к вопросам. Да? Вот вы первые были. Я хочу спросить вас насчет того, какая технология будет использоваться именно на вашем блокчейне. Там будут использоваться что, смарт-контракты или более традиционные блокчейны? Да, смарт-контракт. Мы на самом деле рассматривали IOTA очень серьезно до этого. Но, честно говоря, мы писали несколько раз в IOTA nothing. То есть никто нам не ответил. Хреново, не люблю таких партнеров, которые не отвечают. Вот. Но сейчас вот DePIN интересует нас очень, Decentralized Physical Infrastructure. Новая тема в блокчейне, конкретно под IoT и конкретно под индустриальные решения. Очень советую посмотреть. DePIN называется. Да. И какие методы шифрования вы планируете использовать? Вы планируете создавать свои собственные, или же использовать уже готовые индустриальные решения? Мне кажется, вот здесь вот в вопросе шифрования, вот я вот с Саркой недавно общался, нужно поговорить с Нитеком тоже. То есть мы же стратегические данные страны храним у себя и передаем. То есть эти данные должны сохраняться авторизованными органами. То есть ребята, которые конкретно занимаются сохранением этих данных, у них есть конкретные алгоритмы. Мы можем позволить эти алгоритмы установить. То есть у вас есть решение для шифрования? Да? У нас решений у самих нет, но я надеюсь, у тех ребят, с которыми мы будем работать, у них оно есть. Я уверен, что оно у них есть. Мы в любом случае, то есть у нас, чтобы лицензию на связь, например, получить, нам нужно на свой хаб установить программное обеспечение от наших вот этих служб. Это обязательное требование. Поэтому, я думаю, что оно у них есть. Как вы планируете, вы же говорили, что хотите, чтобы Казахстан был как страна на самообеспечении, да, в промышленности? Да, я думаю, что в стратегических отраслях мы не должны ни от кого зависеть. Да, и как вы планируете избавляться от проблем, то, что у нас есть множество контрактов с иностранными партнерами для стратегических, стратегических мест и инфраструктуры? Все верно. Вот здесь очень важный момент на самом деле. Давайте рассмотрим Запад. Запад все время занимался добычей с нефти, да? Но никто никогда не думал, что внутри, что в полостях происходит. Когда закачка происходит, кто-нибудь отслеживает, что там происходит? Так вот, есть большой шанс, что там на Западе начнутся скоро землетрясения, в тех местах, где добыча происходит. Почему? Потому что эти штуки, на самом деле, когда вот закачка происходит, эти штуки нужно контролировать. Понимаете, да? А это стратегические данные. Это стратегические данные как для страны, потому что это безопасность наших жителей, да, родных, так и стратегические данные для компаний, для того же ExxonMobil, да? А вот как мы будем этот вопрос решать? Это вот важный вопрос на самом деле. И вот вопрос, просто множество сейчас контрактов подписано, которые были подписаны где-то лет 30 назад, когда только Казахстан получил свою независимость. И множество этих контрактов даже уже продлили, и многие уже пока не хотят заканчиваться. Да. И как нам это перебороть? Нужны яйца у правительства. Это вот один единственный ответ. Да, но просто есть множество инфраструктуры, которая уже от нее мы полностью зависим, и мы не можем допустить, чтобы эти части инфраструктуры были под иностранным. Все верно, все верно. То есть мы должны будем, например, построить новое что-то, или просто подождать, пока все закончится? Нет, здесь сейчас уже время такое, то есть нам нужно активно пиарить продвигать наше видение, потому что то, что сейчас происходит, пережитки немножко советского прошлого. И вот эти вот вещи надо менять, нужно самим контролировать это все. Но это важно. Все правильно, да, но это делается через правительство. Правительство должно в первую очередь сказать. Да, я вас слушаю. У меня технический вопрос. Вы используете спутниковую
Да, сейчас Кассат используем. Там же бывает, вот я сам связист, я знаю, там бывает замирания какие-то возникают. Как с этим? Ну, я на самом деле с Кассатом очень давно работаю, на самом деле. У них единственная вот проблема была полгода тому назад, на несколько часов отключилась связь. Но дело в том, что у нас и поэтому резерв есть Кассат 2, да, то есть мы можем переключиться и на Кассат 2, и на Кассат 3 в результате. То есть у этих спутников телекоммуникационных, на самом деле у них надежность намного выше, чем у Старлинка даже. То есть Старлинк вылетал на сутки, например. То есть конкретно, если космическую систему Кассат брать и космическую систему Starlink, надежность Кассата выше. Потому что изначально при проектировании спутника так закладывалось. То есть там reliability есть такой параметр и availability. Меньше полпроцента availability аппарата. То есть он в течение года может на 2 часа только зависнуть. Не больше того. Все остальное это уже является там, ну, штрафом. Угу, слушаю вас. А когда у вас есть альтернативы для места спутников? Да, мы, вот, то есть мы можем работать с любым геостационарным аппаратом, то есть работающим в диапазоне Q, то есть от 10 до 14 гиг. А именно, например, ВЧ, использовать ВЧ-связь вы не рассматриваете? Высокочастотный, но у нас UHF, то есть используется по земле. Нет, я имею в виду, например, вот то же самое ЖДшники, они используют ВЧ. То есть они берут, пускают по вот этой линии, как это делают там. По электрическим своим линиям они пускают Да. эту связь, тем более они какие там же копейки тратят. Да. Например, по ЛЭПам пускать. ЛЭП они же везде в Казахстане. Я так понимаю, свои же те же роутеры вы через ЛЭПы подпитываете? Какие-то там автономные структуры? Не можем автономно это, у нас Ну, я терминал имею в виду, тоже. что вот у вас готовы уже есть линии связи. Можем, да. Но я еще раз говорю, наземная связь не всегда надежна. ЛЭПы могут оборваться, оптиковолоконные кабеля точно вот и ломаются. Оптика, это Да, понятно. да. Я экскаватор, Да. что-то живет. А когда вы это врубился, это вообще самая надежная линия связи. Что ли? Ну да, надежная, но, честно говоря, переговорите с КТЖ, насколько часто они используют ВЧ-связь. Постоянно, да, но могут ли они использовать ее по всей территории республики? Между станциями до локомотивов, да. Ну а дальше? А дальше что? А нам по всему можно же использовать. Нет, вот в том-то и дело нет. Ну давайте отдельно поговорим. Да. Не рассматривали в качестве быстрого как бы, решения проблемы и гораздо более дешевого, нежели спутники, сеть беспилотников, постоянно баражирующих на высоте? Ну, то есть на солнечной энергии, с большим размахом крыла. Вот. Это все равно будет дешевле, чем... Это можно уже реализовать сейчас, нежели собственные носители, если полная независимость нужна, собственные спутники и так далее, которые все равно нужно обновлять. Ну, сейчас мы используем на текущую инфраструктуру, там нам не нужны там ракет-носители, не нужны сам собственные спутники, это уже когда на мир будем распространять сервис, тогда да, возможно. А так, ну вот беспилотники, честно говоря, для меня решение, ну я тоже думал, прикольное, но когда вот мы чуть посчитали, вот я говорю, мы на NASA хакатоне пытались определить, а как бы мы отслеживали там состояние, там огневое состояние в лесу, вот Семейский лес, там сгорел, который 2 года тому назад, 3 года тому назад, там пол леса сгорел, 60 тысяч гектар всего леса, там 30 тысяч сгорело гектар. Так вот, мы поняли, что вот беспилотники, например, чтобы их там, вот эту всю территорию леса окучивать, да, то есть у них нужны станции. То есть это станции в лесу должны быть, да, их нужно еще тоже обслуживать. Эти станции стоят, кстати, минимально там 15 тысяч долларов, по-моему, одна станция для одного беспилотника. Ну, может быть, пары, я не знаю. Потом к этим станциям нужно постоянно подъезжать, что-то делать с ними, да, там проверять этого беспилотника, то есть какой-то там периодически, да, периодическое вот это вот обслуживание нужно, то есть это тоже денег стоит, да. Да, потом еще надо проверять, а там питание есть или нет. То есть вот эти штуки, то есть беспилотники в определенных направлениях, они действительно топ. То есть это когда нужно быстро среагировать, то есть уже решение, то есть говорится, сигнал там, и беспилотник конкретно туда летит. Но вот баражировать, вот эта вот постоянная штука, это дорого и неэффективно. Ну я вот не знаю, вот Дима, может быть, подскажет, он конкретно вот занимается беспилотниками. Добавлю только еще Да. немножко. Я имел в виду не непосредственно получение данных с беспилотника, а использовать их как ретрансляторы, как связь, альтернатива спутника. Хорошее решение. Какое в данный момент покрытие получается
получается по времени из тех спутников, которые вы используете? То есть Постоянно, они real-time. 24 на 7? Real-time, да, это геостационар, он стоит над этой точкой. Постоянно. Да. Все, что мы, если мы хотим запускать новую спутниковую группировку, которая вот на низких орбитах, это больше для задач там, земледелия там, и так далее, у которым там латенси не важно. Они хотели бы платить центы. То есть они не хотят десятки долларов платить, они центы хотят платить. А вот там где-то вопрос. Вы задавали вопрос? Да, вы говорили как бы про то, что не нужно ни от кого зависеть. Угу. Есть ли у нас производство печатных плат Да. именно для прототипирования и для промышленного производства? Да. Ну, по прототипу. Которые там по советским нормам еще. Есть у нас на самом деле производство, которое вот LTEX и Alатау, они, кстати, собирают, ну, был здесь, они собирают, кстати, печатные платы здесь под Алматой, вот в технопарке. Цену, да, цены дороговаты, но это как раз зависит от количества. Киров, кстати, тоже, завод имени Кирова тоже этим страдает. Ну, кстати, вот мы сравнивали, ну, максимум на 20-30% дороже, чем китайская сборка. Проблема единственная, что их нужно чуть раскачать, потому что они пока, ну, как бы, то есть в зачатке еще. Но в целом брака не так много, там из 50 плат 1-2, по-моему, так в основном. Так, в среднем статистика. Вот, то есть есть ребята, которые здесь на территории Казахстана уже производят это все. Проблема в компонентах пока еще. Да. Да. Я хотел спросить вас, вы же аэротехнический инженер? Да, космический инженер, да. Да, и вот я хотел вас спросить насчет развития именно казахской аэротехнического отрасли, именно в плане ракетоносителей и всей этой инфраструктуры. Просто у нас так получается, то, что у нас практически вся аэроинфраструктура, она завязана на отношениях с Россией, но нет именно. Ну, давайте я немножко расскажу. Хороший вопрос, кстати. Сейчас, на самом деле, не так уж. Ни Россия, ни Франция. Сейчас все-таки у Казахстана такой многовекторный путь. И даже по Байконуру он уже проявляется, на самом деле. То есть сейчас уже начался вывод территорий площадок, пусковых площадок из-под юрисдикции России, да потому что им Байконур уже не нужен. То есть они уходят на восточный уже сейчас. Ага, слушай. Извините, что перебиваю вас, но у нас все равно все ракетоносители именно семейства Р-9, которое полностью российское. Пока. И вот что вы думаете насчет использования стартапов для освоения именно этой отрасли, а именно ракетоносителей? Уже идет это движение. По крайней мере, маленькой мощности, то есть не мощности, а как вам сказать, размера, короче. Уже идет это движение. Национальный центр космических исследований и технологий сейчас разрабатывает ракетоносители среднего класса. Ну, то есть до высот 300 километров, где-то в этом роде. То есть как раз если мы будем строить там нано-пиков спутниковую группировку там, на сверхнизких орбитах, очень подойдет это хорошо, этот ракетоноситель. Казкосмос одновременно работает сейчас с китайскими стартапами для того, чтобы привести их сюда и запуск сделать с территории Байконура, вот их. Я одновременно работаю, то есть я являюсь генеральным директором компании Aspire Spaceport. Хотят привести сюда, и очень серьезные разговоры идут по выводу как раз одной спусковой в аренду для того, чтобы привести сюда европейский ракетоноситель среднего класса. То есть эти движения уже начались. Да, но это же иностранные, я имею в виду про именно стимуляцию развития именно... Казахского? Да. Как я говорил, Национальный центр космических технологий сейчас работает над ракетоносителем сверхлегкого класса. Да, я вас понимаю, но это именно государственные, а я имел в виду, типа, чтобы... Свои? Да, чтобы развитие было именно... Деньги нужны. Больше частных организаций. То есть не то, что деньги нужны, а чтобы им просто позволяли... Позволяет уже, это не проблема. То есть куча ракетных любителей, которые сейчас запускают, там куча всяких конкурсов сейчас по ракетке проходят, ну то есть я участвую в них непосредственно. Куча всяких там, АУС активно это. То есть много таких ракетолюбительных конкурсов, но для того, чтобы до индустрии довести, нужны деньги. То есть, ну, вот, самая основная часть, и еще запрос нужен, да, от государства, потому что ракетку, чтобы поддержать, это ого-го делов надо. То есть для того, чтобы ракетку поддержать, нужен либо госконтракт, либо госбюджет. Потому что иначе, то есть ты никого не раскачаешь вокруг в мире, чтобы они в тебя влили, кроме европейцев, допустим, ну или там других ребят, там, китайцев. То есть, ну, для того, чтобы внутри страны развить ракетку, нам нужны свои собственные энтузиасты, у которых есть деньги в первую очередь, которые готовы в это дело вложиться. Да. Вы же сами сказали, что для любых более-менее серьезных
ракетных начинаний нужен именно госбюджет, то есть финансирование государства. Да, да, да. И то есть, и как у нас получится достать деньги, если деньги могут выделить только государство? Не-не, ну, может быть, есть еще кто-то из сумасшедших, которые вот в нас сложились, например. Есть же такие бизнес-ангела. Да, есть и такие ребята, да, но пока они еще в основном думают в параметрах там недвижимости. Даже миллиардеры, тот же самый Илон Маск, например, да, вот, они же полностью ссылаются на госконтракты с правительством. Все верно, да, потому что космическая индустрия, по идее, она изначально начинается локально. Локально мы должны для себя решить вот эти все вопросы, а потом уже в мир выходить. По идее, так должно быть. Ну, может, казахи придумают какой-то другой путь, посмотрим. У России связано это с проблемой, то, что там санкции, у них не хватает технологий, да, для дальнейшего, и Роскосмос там банкрот. Да нет, там это больше просто стратегически важно. То есть они не хотят зависеть вообще от чужой страны, во-первых, в первую очередь, потому что космодром должен быть на своей территории. Они его построили, свой космодром, они должны его развивать, свой космодром. Ну и, соответственно, о Байконуре какой вопрос может быть, если там осталось там всего 5 или там 10 протонов, все, и после этого до свидания. После этого все. Да. А, вот вы задавали, сейчас я вернусь. Там вы хотели задать вопрос. Да, мне просто не задать, может быть, тоже еще как совет такой, использовать в качестве связи варианты, там, КВ. КВ, она может там передать на сотни, на тысячи километров. Все, согласен с вами, да. Там RTTY тот же самый уже спокойно же передает телеграмму. Да. Ну, понятно, можно там шифровать на там, аппаратном уровне. Если угодно перехватывать, то там на одну букву будет. Да, я согласен. А КВ, я думаю, на самом деле, да, то есть, ну, КВ, видите, как она работает? Она работает с 200 километров и до, там, 10 тысяч километров. Вот. То есть у них тут тоже есть какие-то там свои ограничения, ну и КВ нужно там вот такие вот лепестки там на 2 метра надо раскрывать, чтобы это работало. Вы можете там работать, например, на двухметровом диапазоне. Можно, да. Тоже с CB там работает практически, она что там работает до сотни, до 200 километров. Можно. Подумаем, просто КВ оборудование дорогое. У нас вот задача какая? Снизить серьезно опиксы как раз по передаче данных для всех. То есть у нас самый дешевый сейчас вариант передачи данных на текущий момент из всех возможных. То есть, ну, если сотовой сети нет, сотовая связь бесспорно дешевле. Но там просто сотовые вышки поставить, это дорого стоит тоже. Так, сейчас здесь. Во-первых, спасибо за доклад. И два вопроса есть. Во-первых, вы сказали про землетрясение, что у японцев есть технология, которая дает там часы, Да. час, там, грубо говоря. Да. А получается, что вы с ними не вели переговоры, что вы просто сказали, что они разрабатывают свое, а при этом, то есть... Не надо вести, все верно. Я имею в виду, что с японцами у вас не было переговоров, чтобы эту технологию... В том-то и дело, что нет, но это новости последнего дня, то есть это буквально там месяц этим новостям, то есть как они появились, то есть они говорят, что вот там часы есть, что они вот готовы уже там предсказывать, что AI помог им, вот Да, там с вероятностью. Потому Там, что я читал, что вообще, когда были землетрясения, как раз я там немножко углубился в тему, я понял, что в мире вообще нет технологий, которые позволяют на какой-то достаточно длительный срок предсказывать. Есть они, то есть, ну, есть определенная доля вероятности. То есть, я же говорю, то есть у японцев уже там 95 они говорили, то есть 5%, которые они не могут еще понять. Но в целом, просто сейчас над этой задачей, то есть сама суть вот этого всего движения, да, нам нужно, во-первых, научиться собирать данные и правильно их структурировать. То есть сейчас вот по сейсмологии у нас в Казахстане это проблема. То есть у нас нет структурирования, то есть там тупо баз данных нет в этой сейсмологии. Вот, и, во-первых, как только мы начнем вот это структурировать, тогда вот мы поймем, как мы будем обмениваться информацией с другими странами. Вот, то есть, по идее, вот сама суть вот этого сейсмического всего анализа, она не только локально решается, да, стопудово, да. Вот именно, да, то есть, более того, у нас последние землетрясения были в Китае в основном, да, а мы отслеживаем там волны, которые приходят сюда, а по факту должно быть как? То есть мы почему сюда американцев ведем, да, вот Kinemetrics? Потому что у них есть глобальная сеть по всему миру. То есть когда происходит землетрясение в Китае, они по интернету прокидывают вот это уже сообщение. А получается, китайцы данными не делятся? Нет, эти штуки нельзя, то есть эти штуки. Только в рамках определенных софтов. Вот этот вот софт как раз Aspen, допустим, вот этот софт, который предлагает Kinemetrics, он как раз позволяет обмен данными, мгновенный как раз делать. И сразу аналитику это позволяет более точные предсказания делать.
Вот. А насчет того, что часы, это да, это по-любому коллаборация с топовыми ресерч-центрами. Ну, вроде бы сейчас вот сейсмологи наши активно общаются с китайцами, не знаю, почему с японцами не общаются. Ну, надо пробедалировать, да, этот вопрос. Да, согласен. И второй вопрос, я просто не очень в теме спутниковой связи. Вы сказали, что у нас есть спутники, понятно, для связи, а есть спутники именно казахстанские, которые делают фотосъемку. Да, есть такое. Я имею в виду, как раз, которые можно отслеживать пожары. Есть такое. Периодичность важна. То есть они, у них все равно, то есть вот те спутники, которые они называются дистанционного зондирования Земли, спутники, у них есть определенная периодичность. Даже если мы используем там открытые данные, которые вот европейских аппаратов, да, у них тоже есть периодичность, потому что они все равно чаще всего отслеживают конкретно Европу и Америку, допустим. У них есть свой рынок, на котором они сконцентрированы. Поэтому, ну, да, если мы хотим постоянные вот эти вот вещи отслеживать, то есть с пожарами в лесах, это нужно брать услуги либо у группировки, которые уже есть полный охват, это типа Планета, но с ним уже Казахстан Рашсапары работает. Вот. Но там все равно есть какая-то определенная периодичность, пусть даже не часы, но там какие-то там. Это все равно мы увидим только когда уже что-то горит. Да. Мы не сможем Да, все верно. Вот, что-то еще? Да, сейчас. Вы говорили, что можно в лесу устанавливать датчики, камеры, микрофоны, людей там отслеживать, а это может использоваться для поиска потерявшихся в лесу. В том числе, да, я так тоже думаю, да, это было бы неплохо на самом-то деле. В лесу, в горах. А вы думали об этичности использования таких средств, поскольку, вот, например, в январе 2022 года заварушка в Казахстане была, и вашу технику убийцы могут, например, использовать для того, чтобы найти и убить тех людей, которые хотят спастись в лесу или в горах? Ну, надеюсь, что нет, потому что все-таки доступ к терминалам, то есть он будет все равно, то есть у нас есть белый список IP-адресов, с которых можно законнектиться к нему. То есть, ну, это не каждый к нему. Технические меры, они против оружия не работают. Если к вам придут, то на вас наставят, так вы дадите доступ, наверное, жить захотите. Не знаю, но вот последний вариант, кстати, с Дуровым прикольно было. Когда его арестовали, он свой телеграм-аккаунт, кстати, удалил. Я думаю, что это возможно с своего телеграм-аккаунта он мог контролировать сеть. Ну, то есть это как один из вариантов. Если сеть уже живет, то не обязательно, чтобы там ее основатель был там постоянно в доступе. Можно просто отключиться, вырезаться. Не в той стране, где его арестовали. Ваше оборудование тут неподалеку. Да, ну, даже если это оборудование заберут, блокчейн, я думаю, нам поможет как раз определить, что оборудование, оно левое, то есть оно вошло в сеть с чужими параметрами. Это раз. А во-вторых, ну, я не нужен там. То есть я для этого оборудования совсем не нужен, чтобы дать доступ к нему. Ну, не дам. Все. То есть как бы не дал и все. Какая разница? Да. Да. Это последний вопрос. Да. Можно перспективы развития спутниковой связи в Казахстане, ну, на лет 5, какие есть еще возможности? Да, хороший вопрос. Дело в том, что, кстати, вот по спутниковой связи целый такой не разобранный мир. То есть у нас огромные территории вот в стране, да. По идее, вот эти огромные территории активно могут использоваться как Амазоном, допустим, для принятия своих там, поэтому и недавно там, Министерство цифрового развития там, с ними заключило меморандум. Amazon Kuiper, у них реально сеть там, наземных станций будет по всему миру. Это, кстати, можно использовать свое преимущество территориальное для вот этого направления. По спутниковой связи, ну, я надеюсь, что сейчас вот, допустим, SpaceLab становится эксклюзивным поставщиком спутникового оборудования Global Invacom, это UK-компания. Мы можем, по идее, здесь хабом стать по распространению спутниковых технологий, вот, по работе как раз со спутниковыми сетями, как геостационарными, так и с низкоорбитальными сетями. Низкоорбитальными и среднеорбитальными сетями. То есть, допустим, Eutelsat, у них есть сейчас группировка, которая, ну, помимо геостационарных аппаратов, у них есть среднеорбитальные аппараты и есть API, то есть и программный интерфейс, который позволит, допустим, вашему девайсу, который вы разработали, работать с этими аппаратами. Это тоже направление, над которым стоит сконцентрироваться, то есть работа, использование спутниковых сетей, которые уже сейчас есть в мире для передачи данных своих на своих терминалах. Прикольное направление на самом деле. Пока об этом никто не думает,
но стоит задуматься, потому что сейчас это краеугольный камень прихода этих сетей на территорию тех стран, ну, то есть других стран, потому что они хотели бы контролировать канал. Пусть, ладно, спутники их будет, но если мы будем контролировать подъем и опускание, это уже хорошая часть дела, то есть в законе это прописано. Если у нас есть хаб внутри страны, спокойно разворачивайтесь. Вот. Я думаю, что здесь вот в ближайшие 5-10 лет в Казахстане развернутся несколько спутниковых сетей, в том числе и Starlink стопудово сюда придет каким-то образом. Ну, он уже приходит, неофициально, но он официально придет сюда. И Amazon сюда придет, я так думаю. Почему это важно? Потому что они рассматривают, все вот эти глобальные операторы, они рассматривают Казахстан как точку старта для охвата территории Китая и вот ближайший, вот, когда там все изменится. Да? Вот как-то вот так. То есть это точка. Мы являемся точкой для распространения технологий. Этим надо воспользоваться. Да? Последний вопрос и все. Меня очень интересует именно технология блокчейна, которую вы хотите имитировать. Просто, насколько я знаю, обычно блокчейн-система используется для, например, транзакции валют или транзакции чего-либо. И что вы хотите, какие транзакции вы хотите делать с помощью его? Да, сейчас пока транзакции стратегических данных, то есть важных данных. Но по идее сама суть, основы технологии мы хотели бы дать возможность в дальнейшем, да, в тех закрытых странах, где это невозможно, передавать крипту. То есть это возможно, да. То есть мы можем через свои терминалы, в том числе и транзакции по криптовалюте организовать. В то же время нужна постоянная исчислительная мощность, чтобы поддерживать блокчейн. Все верно, все верно. Поэтому мы затачиваемся именно под IoT блокчейн. То есть есть блокчейны, которые не требуют много метаданных. Ну вот IOTA я уже привел в пример это. То есть 2 килобита в секунду это метаданные требуются для IOTA конкретно. Это вполне устраивает нас. То есть для текущих задач вполне. Все, спасибо большое за внимание.